номер 45 и номер 5. Выиграл. Сега, сорян. Едет, едет, смотри, смотри. Выиграл, Гриша выиграл. Чё? Гриша, машина на снегу работает. Чё? Да я не знаю. Машина на снегу работает? Да? У нас машинки воде. за третье место приехали Водородный вместе. реактор. Саша, выезжай, Саша! Саша, выезжай! Теперь у них по регламенту у нас смена дорожек, и стартуют ребята еще один раз до Победного. Но сейчас на соседних дорожках посмотрим, что это принесет. Так снимай капот и все, блин. Сталин, брось. Чуть зрителя не уработал. Нихуя-хуя.
Следующий. Знаю, что Ну, ладно. Знаю. Где Гордин? Опять на собачку. Блин, что неужто возьмет? О, слышишь? Ты потом на следующий год охуенно будет вилку взять. Нет. На пятом. Вот так вот, вот так. Ты видел, как копейка вровень приехал? Просто я сейчас классно другой, сейчас классно.